На сегодняшний момент одним из самых действующих способов по адаптации участников боевых действий в мирной жизни является работа или свое личное дело. За почти год и девять месяцев мной, Галей, Богданом было проконсультировано порядка тысячи человек, тысячи ветеранов. Угадайте с трех раз, сколько из них открыли свои дело? Четыре. Так точно у нас будут огромное количество стереотипов касательно своего дела. И это очень большая проблема, которая на данный момент мешает нашим ребятам, которые возвращаются, использовать свой боевой опыт в бизнесе. Полтора года назад, когда я только начинал консультировать ребят вместе с Галей и с Богданом, у нас не было абсолютно ничего, кроме нашего опыта там, в течение 3-4 месяцев. То сейчас у нас есть сайты и организации, которые являются нашими партнерами, одна из которых это ассоциация предпринимателей ветеранов, а есть огромный опыт реализации бизнес-проектов, есть люди, которые учат писать бизнес-планы, есть деньги на проекты. Очень хочется донести то, что здесь в проекте ветерана пицца и все, кто работает под брендом ветерана, готовы и открыты к консультированию. Мы поможем вам открыть свое дело, мы сделаем все возможное для того, чтобы у вас получилось. Но нельзя забывать, что мы помогаем. А не делаем это за кого то проект як віронатирано є надзвичайно діючим. Територія тут створена, вона є надзвичайно безпечною. Тобто люди сюди приходять і вони тут відчувають таку безпечність. На відміну від е, окремих таких обладнаних кабінетів психологів чи там санаторіїв. коли ветерани починають працювати з ветеранами, і це ж стосується психологічної адаптації, адаптації там з свого бізнесу, їм набагато простіше спілкуватися, дорогі мої друзі, ми з цим миритися, У нас на территории нашей страны идут, идут боевые действия. Есть огромное количество людей, которые принимают участие в боевых действиях. И наша задача со стороны ветеранов создать такие условия для ребят, которые возвращаются, чтобы они стали продуктивными и деятельными членами общества.